Мы сегодня, иншаллах, с вами начинаем, вернее, уже продолжаем. У нас было введение, один урок введения. Сегодня же приступаем к правилам фикха. Правила фикха, зачем они нам нужны? Да? Вкратце я расскажу то, что мы проходили уже на прошлом занятии. Правила фикха мы сами иногда, не желая этого или вынуждены иногда использовать эти правила фикха или этими правилами доказывать друг другу что-то. Ну, например, как мы приводили, который часто у нас используется, да, молчание знак согласия, например, да. Но это уже не правило фикха, это всего лишь части фикха. Это правило касается только никогда той девушки, которая никогда не была замужем, то есть девственница, и только при никахе. В остальных случаях это правило использовать нельзя. То есть, а мы, как всегда, используем: молчишь, значит ты такой. Молчишь, значит ты уже виноват. Вот. Именно понятие сукутуха и караруха, пророк сказал, что ее молчание, это ее подтверждение, это касается только в никахе и только никогда той девушки, которая никогда не была замужем, то есть девственница. Вот. И таких случаев полно. Или, например, мы говорим, что дела по намерениям, например. Вот эти дела по намерениям, они тоже иногда, не всегда их можно использовать. Не всегда их можно. Надо уметь. Например, исключением является особенно материального ущерба. Например, вышел и разбил машину, там, хотел, скажем, машину соседа разбить, оказалось, это машина гостя. И говорит: у меня намерение было это соседу навредить, не тебе, там, извини, я не обязан тебе возмещать. Да, уже здесь, если у тебя намерение уже было то, что другому, например, там, что-то плохое сделать или разбить машину, если материальный ущерб, например, причинить, да, оказалось, это машина другого, и у тебя намерения, у меня не было тебе ничего там плохого, от этого намерения уже не зависит. Все, то есть сам факт того, что материальный ущерб, или даже, например, если ребенок несовершеннолетний повредил машину, там, чью-то чужую машину, нет, у него уже намерения не было, и у меня намерения не было, здесь намерение вообще не смотрится. Сам факт того, что ущерба уже. Или даже не только намерение ребенка, даже животного. Если твое животное, если твой баран, например, взял, там, козел, забодал машину другого человека, причинил ущерб, уже что надо делать? Кто должен возмещать? Хозяин. Но не всегда. В исламе делится на ночное и дневное время. Если дневное время он оставил машину на улице и забодала, например, корова или что-то там, почесала спинку на улице и в проходимой части, где коровы свободно должны ходить, и оставляет машину, то он не должен. А если ночью, то тогда хозяин коровы. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, что? День оставил животным, а ночь ночь оставил самим хозяевам. Поэтому, если ночью, да, ночью ты должен закрывать своих животных, они должны уже под охраной находиться ночью. Если ночью уже твоя корова там азарничает ходит, да, бушует ходит, тогда ты виноват. А если днем, то твоя корова должна свободно передвигаться по тем улицам, которые, если где-то случайно, значит, хозяин машины, он не должен был ставить машину там, где проезжая часть для коров. У них тоже есть свои права. У животных, чтобы они могли ходить и бродить по улицам. Поэтому днем корова имеет право, а ночью хозяин машины имеет право. Тоже вот такие, то есть, а здесь нельзя просто ссылаться на намерение и сказать: нет, у меня намерений там не было, вообще я не хотел твою машину трогать. Нет, подожди. Если уже ночью, понятно, что у тебя намерения не было, но если уже ночью повреждает машину, твоя корова, например, повредила, или козел там забодал машину, или там прыгал на машине ночью, то ночью это уже в это время ты не имеешь права. То есть эти животные должны у тебя находиться в сарае или в закрытом помещении. Тогда уже, если даже намерения не было, то уже все. Поэтому не всегда можно одним правилом, да, везде
так скажем, отвечать на вопросы. Но в основном эти правила нас выручают в больших сложных ситуациях, где, скорее всего, вот это правило оно подойдет. Или, иншаллах, мы с вами сейчас начнем первый блок. Все эти правила будут делиться по блокам. Каждое правило, под ним есть свои правила, есть свои исключения. Например, желать своему брату больше того, чем желаешь себе. Всегда хорошо, но только где нельзя, только исключением является где? В намазе, в молитве. Ну, вообще в поклонениях, не только в намазе, а в поклонении. Поэтому, если первый ряд свободен, и если там пустое место на первом ряду, то ты должен предлагать или сам должен идти? Сам должен. То есть здесь уже другое правило выступает, что мы должны соревноваться друг с другом в благих деяниях. Если у тебя есть возможность самому выполнить это поклонение, нет, брат, давай ты сам саваб зарабатывай, а я здесь пока подожду, я тебя больше люблю, ты иди работай. Так не бывает, да? То есть здесь тоже является исключением. Хотя аль-исару фил курубат и макрухун ва фи гайриха махбубун. Например, исар, понятие исар, но сейчас такого практически нет среди мусульман. Исар. Сейчас у мусульман есть, мы желаем брату того же, что у нас есть, или что желаем себе, но не больше. То есть мы желаем тому, своему брату того же, сколько у нас есть, но не больше. А у сахабов, особенно у ансаров, вот эта степень она была выше. Они желали своему брату выше, чем себе. И это была история, да, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда в мечети объявил, что приехали гости, и сказал, кто возьмет и накормит, то есть кто ее возьмет себе в гости, это в гости получается, предоставить ночлег, накормить надо. И один из ансаров сказал, что я беру себе его в гости. И он взял себе его в гости, хотя у него дома кушать было нечем. У него было только на двоих. То есть, если так говорить, одному человеку, которому можно досыта наесться, и все. Он забирает гостя. Жена, конечно, у него говорит, а что мы будем делать? Что мы будем делать? Еды-то не хватает. Он говорит, как-нибудь постарайся уложить детей. Уложить детей, чтобы они спали. И когда, говорят, мы уже с одной тарелки, когда ты положишь одну тарелку, сделай так, чтобы как будто, то есть свечка задула или что-то, чтобы выключился свет. Не кнопочку нажать, того не надо. То есть свечку задуть или лампу задуть, или там постарайся, чтобы свет потух. И она так и сделала, и они в темноте кушали. Этот сахаба, который принимал гостя, ансари, он в пустую руку просто протягивал и себе в рот клал, как будто бы, а так у него в пустую рука ходила. А тот гость, тарелкой пока есть кушать, он досыта наелся. То есть жена, дети, он сам остались голодные, а та еда, которая была на ужин для всей семьи, вот это по чуть-чуть, она была полностью предоставлена гостю. И когда уже на следующее утро пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, Аллах удивился и говорит, что вы натворили вчера вечером. Да? То есть Аллах субхану ва тааля в Коране даже в суре Хашр وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. И Аллах субхану ва тааля даже ансаров что? Похвалил, и Аллах субхану ва тааля в Коране говорит وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. И они, говорят, предпочитают других братьев своих больше, чем себя. Вот этим качеством ансары они отличались. Ну и когда мухаджиры и мекканцы переехали, очень таких случаев очень много, да? Очень много. Они предоставляли самые лучшие комнаты, самые лучшие. Когда Абу Аюб аль-Ансари сказал, что «О, я Расуль Аллах, вот тебе сразу второй этаж, я буду внизу», пророк саллаллаху сказал, что мне будут постоянно приходить люди, и тебе неудобно через тебя проходить, я буду на первом. Абу Аюб аль-Ансари говорит, я не могу спать, когда подо мной пророк. И все-таки потом пророк саллаллаху его убедил. То есть всегда самые лучшие они предоставляли
своим гостям. Да? И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, первые дни что сделал между мухаджиром и ансаром? Установил братство, да? Братание. Вот, установил вот это русло. И даже было первое время, что они даже чуть ли не наследовали друг друга. Да? А потом это наследство было что? Отменено. Это отменено. Вот это моменты, да, то есть у сахабов это было. Сейчас у нас тоже нельзя его исключить, что у нас нет. Оно может быть. Это очень качество, высшее качество, скажем, мусульманина. Но в поклонениях мы этого не должны допускать. То есть поклонения должны наоборот. И вот такие правила мы должны с вами разбираться, где можно использовать, где нельзя использовать. Здесь является исключением, а здесь не будет исключения. Первый у нас первый блок или первый аль-Каида. Аль-Каида. Правило. Первое правило. Римское 1, да? Ставим. Первое правило. Первое правило. Аль-умуру бимакасидиха. Аль-умуру бимакасидиха. Но, как мы привыкли говорить, дела по намерению. Дела по намерениям. Это первый блок аль-умуру бимакасидиха. Понятие, что такое дела? Аль-умур. Что такое дело? Действие. Действие – это любое внешнее проявление внешнее проявление. То есть здесь это любое внешнее проявление. Любое вот то, что мы видим, наяву, вот это все будет любое действие человека. Оно может не совпадать, то, что он чувствует, да? Он может не совпадать тем, то, что он говорит, на его намерение. Но любое явное действие, которое он выполняет, мы видим только по внешним признакам. Поэтому люди и ангелы могут быть обмануты. Ангелы тоже, они видят только внешнее проявление человека. Они намерения знает только Аллах. Что-то скрыто в груди, по какому он намерению он это делает, это только что? Известно только единому Аллаху. А люди, и в том числе ангелы, они записывают только внешние проявления действий. Поэтому в судный день, Аллах Субхану ва Тааля, как мы в хадисе видим, да? В судный день приведут кого? 3 человек. 3 человек это не означает, что 3 человека. Это 3 категории будут. Это первое – алим, ученый. Второе – это тот богатый человек, который тратил свои средства на пути Аллаха. И третье – который сражался, то есть пожертвовал свою жизнью, умер на пути Аллаха. И Аллах Субхану ва Тааля, по внешним признакам они должны были вы где? В раю. То есть один ученый, хафиз, вроде бы он заслуживает рай. Второй тоже там тратил свое имущество на пути Аллаха. То есть строил мечети, может помогал бедным, может караваны раздавал. То есть очень кормил людей. То есть по внешнему тоже рай. И третий, который, то есть умер или погиб даже на пути Аллаха, защищая там родину, защищая свою религию, свою семью. Аллах Субхану ва Тааля всем троим скажет: войдите куда? В ад.
И когда они будут оправдываться, я же тратил свои средства ради тебя, там, ну, Аллах смотрит, ты соврал, ты врешь. И тогда этим уже что? Аллах Субхану только ему было известно, хотя у них написано в этих благих деяниях все написано. Первое, то есть только ния, намерение известно второе, только Аллах Субхану. Второе, ния, намерение, о намерении. Здесь мы сейчас разбираем намерение. Ученые говорят, что вечный рай и вечный ад, слово вот понятие вечность, связано именно с намерением. Потому что если человек читает намаз, держит уразуль, там, любое благое деяние, которое совершается, у него все равно это когда-то заканчивается. Да? Ну, пусть будет, он выполняет намаз 90 лет. И мы в хадисах знаем про того человека, который поклонялся Аллаху сколько? 500 лет. А? 500 лет. 500 или 700? 700. Да. Поклонялся Аллаху Субхану ва Тааля в разных риваятах, я помню 600. 600 лет поклонялся Аллаху Субхану ва Тааля. И тогда Аллах Субхану ва Тааля, когда спрашивает его, по какой причине тебе, с чем ты хочешь войти в рай? По моей милости или же смотря или обращая внимание на твое поклонение? Слышали ты хадис, да? И почему он выбирает свое поклонение? Потому что не было того человека, подобному ему. То есть он думает, что никто, кроме него, и этот... Количество? Да. Что по такому, по количеству он номер один должен был быть. Номер один. И вот этот человек, который поклонялся Аллаху Субхану ва Тааля 500 лет, Аллах Субхану ва Тааля говорит, что войди в ад. Потому что, почему из-за этого берут весы, взвешивают ту милость всего лишь одного момента его взгляда, ляхзатун назар, вот один момент его взгляда, ставят то, что Аллах Субхану ва Тааля даровал ему качество зрения, и только не полностью то, что он жил, а то, что один момент его зрения ставят на одну чашу, и поклонение ставит его на другую чашу, и вот этот ни'мат Аллаха, дар Аллаха Субхану ва Тааля, дар зрения, взвешивает, перевешивает его поклонение. Несмотря на слух, несмотря на еду, несмотря на все остальное, на здоровье, то, что у него там почки не болят, сердце не болит, да, то есть. И он, конечно, говорит, Аллах бирахматик, Аллах только твоей милостью. И каждый человек, каждый из нас может войти в рай только по милости Аллаха, а никак. Если все эти ни'мат солнца, ни'мат земли, все ни'маты, ва ин та'уду ни'мат Аллахи ля тухсуха, если все будете считать все ни'маты Аллаха, вы их не сосчитаете, сколько мы воздуха, да, поглощаем, сколько мы поглощаем воды и все остальное, очень ни'мат Аллаха. Зрение, слух, то, что наше сердце там в сутки качает по 7 тонн крови в сутки, сердце человека, да? Если за 60 лет наш желудок пропускает около 100 тонн пищи, это на молекулярном уровне это еще все расфасовывается, где-то калий, где-то кальций, где-то магний, это все вытаскивается и все отправляется по адресату, а не то, что если был бы кальций в глаза, там магний куда-нибудь в другое место, да, то есть совсем было бы другое. И здесь
понять, что ния все равно любое поклонение, оно заканчивается. Любое поклонение. И рай бы, если смотря только на наше поклонение, рай не был бы вечен. Ну, допустим, миллион, миллиард лет. Заслужили мы своим намазом, допустим. Уразой, пусть. Но он все равно заканчивается. А почему тогда вечность? Из-за намерений. Вечный рай, потому что намерение у мусульманина, оно вечное. Если бы мусульманин жил всю вечность, он бы все равно засыпал бы с ниятом на то, что, иншаллах, я буду читать что? Утренний намаз. Будильник ставим на утренний намаз. Заканчивается Рамазан, иншаллах, следующий Рамазан. У меня есть намерение, уже дуа делаем и намереваемся держать уразу следующий Рамазан. Иншаллах, я хочу совершить хадж. Когда-нибудь возможность появляется, я хочу совершать. И всегда намерение, если мусульманину сколько бы ни дано было бы времени, у него всегда будет намерение продолжительнее, оно было бы вот это чуть ли не бесконечное. То есть, если бы Аллах Субхану даровал ему бесконечную жизнь, у него вот этот ният на совершение благих дел всегда будет намерение вечное. Из-за этого, то, что у него намерение остается всегда нескончаемое или бесконечное, и Аллах Субхану дарует ему бесконечный или вечный рай. Ну и также и ад. Также и ад. Потому что кафир или безбожник, который не верит или творит какие-то плохие поступки, он все равно бы просыпался бы и думал, завтра, если дать ему возможность, завтра я там заметю, там девушку сниму, там сделаю. То есть у него все равно, дать ему возможность на совершение грехов, у него будет постоянное разнообразие совершения грехов. Вот это первое, то, что особенность вечности, заслуживаем мы вечный рай только из-за чего? Из-за намерений. Основные два принципа или два действия намерения. Это первое намерение разделяет или отличает вид поклонения. Вид поклонения. Первый принцип, то есть первая важность намерения, то, что намерение у нас отличает или разделяет вид поклонения. Мы, например, держим уразу. Вот я завтра, например, собираюсь держать уразу, да? Завтра. Завтра пятница. Понедельник, иншаллах, да? Да. Завтра пятница. Я что собираюсь? Завтра пятница, да. Я с каким намерением собираюсь держать уразу? Может, у меня какой-то кафарат был. То, что там где-то в Аллахе сказал и не выполнил. Может, был у меня каза, с Рамазана остался, вспомнил, оказывается, один день я не смог, в пути был. Оказывается, я пропустил. Или же нафиль, или как понедельник, как сунна. Или же даже вот объявление просто увидел сегодня только некоторые. Давайте завтра, оказывается, было за сегодня это уже объявление, то что дуа будем держать всем миром уразу ради дуа, чтобы Аллах Субхану ва Тааля принял этот уразу, да? Хотя коллективный вот этот призыв, он не должен быть, конечно, ради чего-то. Человек это должен сам выполнять, сам должен это сделать. Не то, что его так зовут на нафиль, а от себя у него должно было быть. Если у кого-то есть это желание, когда есть понятие, опять-таки, намерение, когда человек хочет сам совершать какой-то нафиль, он пусть это делает, но не призывает и не заставляет остальных делать под видом, что это как будто... И потому что потом почерк появляется, как будто это обязательно. Например, в мечети зикр делай, но делай сам по себе. Это же... Хочет он 1000 раз сказать «Ля иля илля Аллах».
Кто-то спешит на работу, эй, иди сюда, давай 1000 раз со мной будешь ля иляха илlallah говорить. Зачем? Ну, если у тебя желание есть это так сделать 1000 раз, делай, но не, во-первых, не принуждай другого. Не говори, что 1000 раз это какая-то сунна, и потом вот так появляется какой-то бидат. Нововведение. И тот человек неграмотный увидит какой-нибудь шейха с большой чалмой, например, да, который сидит там и сказал, что ему 1000, он уже потом все-таки выберется из его капкана и поедет в свою деревню и скажет: я вот в Казани в такой огромной мечети увидел такого шейха с огромной чалмой, который говорил, что 1000 раз надо обязательно читать зикр ля иляха илlallah, это будет там баракят, и все. Пошло, поехало, что? Из нафля делают, на основании нафля делается какой-то уже бидат. Он уже бидат в чем? Бидат не то, что ля иляха илlallah сказать, а бидат то, что уже внесено цифра 1000, и внесено обязаловка, и внесена уже вот эти на нафель, и уже все, он уже начинает заставлять, потому что он видел какого-то шейха с большой чалмой, это все это делает, в большой мечети. Да. Поэтому есть в таких моментах опасность. О, нас заперли. Алейкум салям. Да, есть. Прямо можно за камерой сесть, и там все видно. Намерение, поэтому отличает вид поклонения. Например, кто-то читает 4 ракиата. 4 ракиата из Зухра также читается, и Аср также читается. Или 2 ракиата, утренний намаз, например, сунна, и утренний намаз 2 ракиата, что? Фарс. Особенно, если кто-то знает только 2 суры, «Инна атайна каль кавсар» и «Коль хуалла» в начале. У него и сунна также на первом ракиате, «Инна атайна» на втором «Коль хуалла». И фарс также считается «Инна атайна каль кавсар» на первом ракиате и «Коль хуалла» на втором ракиате. У него между фарзом и сунной никакого отличия нет. Понятно, если другие суры были бы, например, в сунне он короткие суры почитал, а в фарзе длинные суры почитал. Еще можно сказать, я вот так отличаю фарс от сунны. А здесь, если он 2 суры всего лишь знает, «Инна атайна каль кавсар» и «Коль хуалла», у него никакой разницы нету. Что отличает их? Намерение. Только намерение. Все. Поэтому намерение разделяет между поклонениями. Какой вид уразы он делает? Хадж делает он за себя или за папу, или у него умра делается за себя или за другого вообще он делает. Все это делает что? Только намерение разделяет. И вторая значимость намерения, вторая особенность, самое тоже главное, можно было с нее начать. Намерение отличает поклонение. Отличает поклонение не тем, что выполняется, выполняется ради Аллаха или ради другого. Или ради другого. Намерение также у нас отличает поклонение. Это делается ради Аллаха или ради другого. А может быть чуть-чуть ради Аллаха и может чуть-чуть ради другого. Нет. Нет? Вообще нельзя? Пока нет, да. Мне кажется, говорит, как один отвечает студент, и говорит, устаз говорит, у меня есть, говорит, свое мнение по этому поводу, но я с этим мнением не согласен, говорит. Сразу
Ответил, но сразу на всякий случай. Ради Аллаха, сейчас мы это тоже очень... Ну, да. Понятно, что... Жарко, да? А? Поклонение же никак не может быть оттуда и сюда. Рия уже будет, да? Что касается тех поклонений, которые делаются только ради Аллаха, то если человек делает намерение ради другого, это может быть привести к куфру ради другого. Например, человек ради Аллаха только должен сделать что? Намаз, ураза, курбан. Такие виды поклонений делаются только ради Аллаха. Если он это делает, то, что только ради Аллаха выполняется, и делает это ради другого объекта, то он может выйти из ислама. Если, например, саждя сделал, как один из монахов сделал саждя кому? Шайтану, и сразу стал кафиром. Есть вещи, а если он, например, мечеть построил, но не ради Аллаха, а чтобы сделать большую таблицу, написал свою фамилию, там, то, что я поставил, он будет кафиром или нет? Вот этим третьим человеком, который да, он кафиром не будет, да? Нет, у него может вначале быть ради Аллаха, а потом, когда начал строить мечеть, оказывается, можно и заработать деньги. Да? А? Поменялся? Нет, уже поменялся, да. Вот здесь, но здесь он уже в куфр не упадет. Почему? Потому что само строительство, самое благое деяние, оно уже может ради Аллаха, то есть Аллах Субхану ва Тааля это не требует, это не фарз, чтобы он выполнил. Это нафиль. Это нафиль. Например, можно помочь бедняку, да? Или, например, даже такой простой момент. Посадил себе в машину человека и довез до куда? Сделал благое деяние. Это нафиль. Да? Можешь брать деньги, можешь не брать. Если возьмешь деньги, что? Будет грех? Нет, не будет грех. Потому что это благое деяние, которое считается нафиль. Благое деяние, которое нафиль, свободного, так скажем. Ты если ради Аллаха это сделаешь, от чистого сердца, только ради Аллаха, может быть, и этот случай будет тем, что ты войдешь в рай. Как, например, в хадисе, который взял и напоил собаку, да, и попал в рай. То есть у него было ихлас ради Аллаха. А мы сколько, например, животных кормим у себя, сколько быков там в детстве не смотрели, сколько коров не выращиваем, сколько гусей не кормим. Но все равно это не может быть. Мы потому что кормим как бы для себя, чтобы потом осенью у нас было мясо. То есть здесь это правда. А кто-то искренне, таким с чистым сердцем может накормить одного гуся или одну птичку, или одного кота, или одну собаку, и может войти в рай. Все это будет в зависимости от сердца. Как один из великих ученых сказал, что внешне в поклонениях мы похожи друг на друга. И может даже по времени мы совершаем это поклонение одинаково. То есть и тот намаз 10 минут почитал, и этот намаз 5 минут почитал. И этот, например, 100 рублей потратил, и этот 100 рублей потратил. И этот, например, какого-то пассажира посадил себе в машину и довез по адресату, да, и другой. Но саваб, вознаграждение будет зависеть только от нашего намерения, от нашего сердца. На каком уровне? Наше сердце. Поэтому Абу Бакр, радийаллаху анху, тоже не совершал огромные там такие великие поклонения, которые бы отличало его чем? От других сахабов. Были другие сахабы тоже, которые и днем, и ночью, и тахаджуды, и Коран также учили, и знали Коран. Но Абу Бакр чем отличался?
Ну, состояние искренности, да. Искренностью, то, что Аллах Субхану ва Тааля в некоторых аятах именно посвящал только Абу Бакру, ради Аллаху. Валя сауфа ярда. Сура Ляйль, последние аяты суры Ляйль, это были посвящены про Абу Бакра, ради Аллаху. Поэтому намерение то, что должно Аллаху, то человек не имеет там права выбора вообще. И не может даже, и если он это совершает ради другого или ради чего-то, то он уже становится или мушрик, или у него будет рия, или он за это получает грех, или попадает в куфр. Все будет зависеть от уровня его сердца. От уровня его сердца. Например, если он намаз считает ради только джамаата или ради коллектива, он вообще зашел просто так намаз почитать. Все это будет зависеть от уровня. Но с намазом тех требований, тех обязательных действий, которые он ради Аллаха должен выполнить, только ради Аллаха должен. А в тех нафиль поклонениях, то есть какой-то благотворительности или в тех благих деяниях, которые Аллах Субхану ва Тааля не требует, чтобы ради него это делать, да? То есть это он не обязал тебя строить мечеть, он не обязал тебя посадить этого пассажира и довести. Но ты сам это благое деяние делаешь, если только ради Аллаха, это будет за это великое вознаграждение. Если же в этом у тебя нету, не ради Аллаха, а ты просто делаешь. Показуху кого-то. Нет, не показуха, даже жизненный случай. Пророк ﷺ в хадисе «Иннамаль а'малю бинният». У каждого, да, в хадисе говорит «Фаман кана хиджратуху иля Аллахи ва расулих». Кто переехал из Мекки в Медину ради Аллаха и ради его пророка, «Фахиджратуху иля Аллахи ва расулих». Да? «Ваман канат хиджратуху». У кого была хиджра лиддунья, авимраатин янкихуха, да? У кого была хиджра, то есть оставил Мекку так же, как есть другие. Переехал в Медину, но ради чего? Лидунья, ради дунья. То есть у меня друзья уехали. Кто-то ради Аллаха уехал, да? А он ради друзей. У меня друзья уехали, что-то у меня родственник, дядя уехал, сын уехал, жена уехала. А чья здесь буду делать, да? Но он же от этого мушриком не стал и грешником не стал. Нет. Здесь хиджр, потому что само по себе переселение, оно не то поклонение, которое ради Аллаха должно делаться. Ради Аллаха ты сделаешь, получишь большой саваб. Но если ты сделаешь ради мирских целей, то в этом случае фахиджратуху иля ма хаджара илайхи. Пророк сказал, что его хиджра будет ради того, ради чего он переехал. Ради жены переехал, ну получит он жену. Ради брата переехал, ну будет он с братом. Ради сына, он будет ради... Да. Ради того, что там получше или что-то, вот все будет зависеть от степени его намерений, которые он может сделать. То есть поэтому в нафиль этих нельзя сказать, что он грешник. Да, грешник. Нет, он просто аджр не получит. Поэтому кто-то себе посадил пассажиры и не взял ни копейки. И у него было сердце только ради Аллаха, чтобы Аллах это ради тебя сделал. И уровень вот этого сердца. Но опять-таки это сердце надо воспитывать, а не просто так, с неба не падает такое чистое сердце. Это уже и другим поклонением, и тахаджуд должен быть, и чтение Корана должно быть, и постоянно дуа быть, и салаваты должны быть. Чтобы такое чистое сердце было, всегда его надо чистить и всегда его как бы обрабатывать, да? Это требует. Но если же человек взял, посадил и заработал на этом деньги, сейчас нормально, я все нормально заработал. Понятно, что он уже здесь аджр никакого не получит, но и греха в этом он не получит. Он это все сделал ради Аллаха, ради своей жизни, ради денег. Но, может, пожалел. Раньше в советское время какой там долг водителя было, за Сталина там сделал, да? Ну, то, что он за Сталина сделал, там тоже, как говорится, ну ладно, это, ну, или партийный работник, я обязан, там, нас партия обязывает там так и выполнять. У них тоже очень мораль такая была, ну, трамваи все уступали, все эти, да, то есть воспитание-то было на высоком уровне, да, все правильно делалось. Ну, поэтому понятие намерения, иншаллах, мы разберем это все подробно, пока вот потихонечку входим в тему
потихонечку входим в тему, то что все намерения мы это разберем. И мусульмане, давайте так, не оставим коммунистов, перейдем обратно к мусульманам, да? Не будем их трогать уже. По поводу мечети в итоге можно вопрос? Если Да. вот чтобы у него и фамилия была написана построил, грех же будет? За то, что он мечеть построил, нет, греха не будет. Если он этим будет хвастаться и показывать то, что ради Аллаха я строю, а на самом деле внутри у него нет, и он среди мусульман идет, как будет выстраивать, что как он мусульманин себя ведет, такой искренний, а то, что в сердце нет, это будет обман, да. То, что он просто для жизни чего-то сделал, то в некоторых таких этих благих поступках, нафиль добровольных, все Аллах Субхану ва Тааля сам будет уже решать. Да. Как Абу Талиб, например, да? Абу Талиб дядя пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, очень много помогал пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. И очень много помогал, то что для пророка, его смерть для пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, было очень тяжело. Амуль хузн, год это, да? Амуль хузн, год скорби. Год скорби для пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, был то, что его утрата, потому что он очень был сильной поддержкой для пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Но он это помогал всегда просто из-за того, что у него племянники, как его сын, как его сына воспринимал. Вот. И еще то, что ему самое легкое наказание будет в аду. То есть это еще как-то учитывается, вот, то, что его все благие деяния учитываются. Хотя он это делает не ради Аллаха Субхану ва Тааля. И нельзя вот эти все сказать, что он все это делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, и он грех заработал. Нет. Наоборот, не ему облегчение. Наоборот, какая-то все равно польза есть, да? Почему? Потому что он не афишировал себя как за мусульманина и не выдавал, что я это делаю ради Аллаха. Он не обманывал Аллаха, то, что у него было внутри. Он как делал, так и делал. И, например, люди едут в хадж. Едут туда и торговать, и заработать деньги. И заработать деньги. То есть они туда с товаром едут, и обратно тоже в Мекке берут какие-нибудь мекканские товары, и едут и себя торгуют. И Аллах Субхану ва Тааля, а что голову кидаем, «Лейса алейкум джунахун ан табтагу фадlan мин раббикум». И Аллах Субхану ва Тааля это разрешил и сахабам, и в Коране Аллах Субхану ва Тааля говорил, что «Лейса алейкум джунах», и нету вам греха в том, что «ан табтагу фадlan мин раббикум», если вы будете торговать во время хаджа. И это было разрешено. И как сейчас различить? Если человек едет только как торговать, то тогда что? Тогда у него хадж не принимается. И здесь надо таби или таби смотреть. Ман хуа таби ва ма хуа матбу. Что основная цель и то, что за ним последует. Если основная цель у него сделать деньги, торговать, ну и на всякий случай хадж сделаю, вот тогда у него хаджа нет. Если у него основная цель совершить хадж, а получится, не получится, по дороге что-то заработаю или все равно я еду, то есть используют саму дорогу, не хадж используют, он же на хадже их деньги не собирается делать там обманным путем или что-то там, обыграть какой-то хаджи. Нет. По дороге там продам, это сделаю, там баранов возьму, там продам. Если кто-то какой-то там продает, если его не отвлекает от выполнения хаджа, какой-то по дороге, если что-то будет продавать, по дороге продал, на братом продал, у себя на родине продал, и там воспользовался моментом, что-то продал. Да? Но основная цель у него хадж, тогда у него хадж будет правильный. Поэтому в таких смешанных поклонениях, понятно, что в намазе или уразе там ты никак не сможешь смешать. А где технические моменты возникают, технические моменты, что с выполнением какого-то поклонения человек в технических случаях или, так скажем, в бытовых моментах, он что-то еще будет к этому выполнять, но у него основная цель это будет выполнение поклонения, тогда уже здесь выполнение поклонения, тогда одно другому не мешает. Да. Он в мечеть на намаз поехал, допустим, и
Ну, надо дела сделать попутно, но основная цель мечеть также, да? Ну да, то же самое, да. То есть он выезжает, например, да, но за продуктами жена сказала, купишь там этот продукты. О, мне как раз мне по пути там заеду в магазин и все. А? Находку, да? Находку, да, у нас это, за забором, да. Вот там находка как раз этот дешевый магазин, как раз я и выиграю и мечеть, и намаз почитаю, и еще по дешевке продукты куплю, да. Вот, но опять-таки у него цель же ехать на намаз, а дешевые продукты, находка, да, за забором, это уже последующие. Это здесь воспользовался только моментом. То есть от того, что жена сказала, иди за продуктами, за продуктами поеду, а оказывается и рядом мечеть, и намаз почитаю, да, это уже другой вопрос. Когда у него основная цель продукты, а мечеть по пути, вот это уже будет, сова будет уже А если уменьшать. он не знал, что мечеть есть? Ну, другой месте. Ну, бывает, но все зависит от намерений, которым будет. Это все такая тонкая грань, которую будет Аллах Субхану ва Тааля сам иногда решать. Иногда мы сами себе не можем разобраться. Да, потому что Аллах Субхану ва Тааля намного ближе к нашим сердцам, чем мы сами иногда. Самый основной момент намерения, то, что намерение отличает вид поклонения от одинаковых поклонений, ради чего, какой вид поклонения делается. И то, что одно из самых важных, то, что намерение у нас отличает поклонение, ради Аллаха выполняется, или ради кого-то другого, или ради чего-то другого. И намерение обязательно должно присутствовать, в начале, в середине и после завершения поклонения. Вплоть до смерти. Поэтому любое намерение можно испортить. Можно его испортить в середине, а можно испортить даже после завершения. Вначале человек начинает строить мечеть, мадресе, больницу с благими намерениями. Это все ради Аллаха. Все. Как обычно у нас все начинается ради Аллаха. В середине, когда уже начинается сам процесс стройки, оказывается, там хватает денег не только на больницу, а хватает деньги, оказывается, и на машину, и еще на дом. Стройматериал остался, да? То есть в середине у него намерение уже, и себе не помешает. Все, в середине уже нет, испортился. Понятно, до конца он не довел уже. Завершил все такое, но он в середине испортил. В начале у него тоже может быть ради Аллаха. В середине он выполнил все это ради Аллаха. Но после он начал хвастаться тем, что он сделал. Да, я вам мечеть построил, я вам больницу сделал, я такой, я сякой. Я вообще, там медаль мне надо за это, бесплатно молоко выдавать. Вот здесь уже он в конце, Аллах Субхану ва Тааля в Коране что говорит? «Ля тубтилю садакатикум биль манни валь аза». То есть человек дал кому-то, может, помог вначале ради Аллаха, в середине выполнил все это блестящим образом, и через несколько лет, когда они встретились, или нужно было что-то у него попросить, слушай, братан, брат, помоги. Говорит, я не могу. А ты помнишь, я тебе год назад, я тебе вот это сделал, то сделал. То есть он делал все это ради Аллаха. Я помню, что я помогал. А ты сейчас мне не хочешь даже вот такую мелочь сделать. Иди мне к крыльцу надо кладку сделать, а ты не хочешь. Вот, я тебе помнишь, я тебя поднял, это все. То, что он делал в начале, то, что он делал в середине, все ради Аллаха, а потом уже обернулось так, что он уже начал его упрекать или что-то. И таких случаев очень много, когда после завершения поклонения, особенно иногда и в старости у некоторых, да, я вот это делал, вот это делал, начинается в старости человек хвастаться тем, что он в молодости какие благие деяния сделал. Я вот это сделал, то сделал. И очень много этим хвастается. Хвастается тем, что он что-то. А некоторые говорили, что это вообще ошибка молодости.
Хазрат, ты же такой мадресе открыл. Это была ошибка молодости, говорит. И все. Поэтому можно даже после того, что он как все это сделал, и в конце, если жизни он говорит, что это вообще не надо было, то, что у него было, все исчезает, все превращается в пыль. Но он думает по-другому, это намерение его. Может у него, валлаху алям, то мы же говорим, поэтому в хадисе очень такой тонкий, очень, как сказать, пугающий хадис есть, да, что один из вас, ля ямалю амаля ахли джанна, может один из вас всю жизнь делает дело людей рая, хатта якун байнаху ва байна джаннати илля зира, и остается между ним и между раем как локтя, да? Расстояние локтя. То есть что такое расстояние локтя? То есть протянуть руку и зайти. Почему локоть? Это локоть, то есть протянул руку, взял и зашел. Фаямалу биамали ахли нар, и делает он дело людей ада, то есть выполняет какой-то грех, фаядухулюха, и войдет он в ад. То есть, и также ва инна мин ахадикум, может быть один из вас, ля ямалу мин ахли нар. Если он всю жизнь, например, или совершает дела людей ада, то есть совершает он грехи. Хатта такуна байнаху ва байна нари или байна джаханам или нар, и между или зира, только между ними и между джаханом остается зира, то есть расстояние локтя, что он может, вот уже заходит туда, фаямалу минами али ахли джанна, и делает из дел людей рая, фаядхулюха, и войдет в рай. Этот хадис, с одной стороны, как бы все надежды убивает. С другой стороны, воспитывает. С другой стороны, воспитывает. Да? Кто как воспринимает. Да? С одной стороны, надежду убивает тех, которые неправильно понимают этот хадис. Говорят, зачем мне тогда всю жизнь делать, если, может, перед смертью я что-то там, что-нибудь там скажу, такое непонятное слово и войду в ад, да? Или зачем? Я всю жизнь буду грешить, и перед смертью, как Иблис на этом рассчитывает, там, тауба сделаю перед смертью, там, перед судным днем, и все. То есть, и буду заново ля иля илля скажу, и буду мусульманином, и все стерется, все мои грехи. Вот это как бы в риваяту муслим есть другой риваят от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, который все этот хадис нам раскрывает в таком виде, один из трактовок. Фима ябду линнас. Как кажется людям. То есть человек всю жизнь совершает благие деяния, фима ябду линнас, как будто бы это кажется людям, что этот человек делает ради. На самом деле он эти дела совершает вообще ради других целей, или там, вообще Аллаха там нету. А кажется людям, да, он там совершает великие дела, поклонения, там, строить мечети там, или что-то там, благие деяния. Он очень такой шейх, уважаемый шейх. А это все кажется людям только. На самом деле внутри у него ничего нет ради Аллаха. И Аллах Субхану ва Тааля таких людей, которые ради показухи делают такие великие деяния, в 60-х годах в Египте, когда очень подняли зарплату преподавателям Корана, многие христиане преподавали Коран, чтобы получать большие зарплаты. Они были христианами, но они скрывали это, и они преподавали Коран. Хотя были христианами, да? Но Коран знали наизусть. Я с одним таксистом ехал. У него такой огромный крест в Каире или в Александрии, я сейчас не помню. Это был в 2010 году. И он спокойно с любого места читает Коран, и он продолжает. Я говорю, ты откуда знаешь, что у нас говорят, хазраты не могут это еще продолжить с любого места Коран. Он что-то выключил, и этот хоп-хоп продолжает. Он у нас, говорит, везде по радио, везде, говорит, Коран. Мы, говорит, Коран слушаем, я уже практически знаю наизусть. Сам таксист, христианин с таким крестом, у них же кресты вообще огромные, да, у коптов. И знает наизусть Коран. Вот. Ну, память, значит, хорошая. Вот. И такие случаи могут быть. Поэтому он, может, всю жизнь был преподавателем Корана, всю жизнь преподавал Коран,
но на самом деле христианин. И такие случаи. Поэтому фима ябдулиннас, как кажется людям. И они совершат. То есть это очень легко делается, как тот монах, который сделал сажда шайтану. Да? И этот человек может перед смертью вообще сказать. Или даже, может у него даже намерение, из-за намерения Аллах Субхану Тааля может. Или он сам совершит куфр, или выйдет из религии. Поэтому Аллах сохласан, это и обнадеживает, с одной стороны, и с другой стороны, и контролирует, что надо быть очень осторожным. И также касается грешников. Нельзя поэтому грешнику сказать, син джаханам кишисе, туда-сюда, и все уже, беткян киши. Нельзя таким. Мы никак не можем человеку ставить печать. Этот хадис еще очень большой удар делает куда? По тем аулио, которые там, он такой-то святой, откуда мы знаем, что он святой? Да, то есть мы всегда будем надеяться, да, дуа делать. Но это никакой гарантии не дает. Гарантии не дает, что он вообще может, человек, не из числа людей рая, а из числа ада. Как мы в хадисах это все видим. Абу-Бакр, и также слова сахабов, да, если даже Абу-Бакр, радийаллаху анху, что сказал? Если даже у меня одна нога была бы в раю, а еще другая не зашла, я бы еще не спокоен. Я не буду пока спокоен, если пока у меня одна нога в раю, другая нет. Поэтому намерение ради Аллаха делается как в начале, как в середине, так и после завершения поклонения. Потому что после завершения каких-то великих поступков самое опасное вот это в конце. Шайтан все равно до конца человека не оставит в покое, потому что разрушить его. То, что он в начале, в середине выполнил ради Аллаха и завершил дело ради Аллаха, все равно шайтан попытается вот это его благое, великое благое деяние нарушить. Это касается и хафизов, которые там потом, да я вот там выучил Коран так-то, так-то, за доли секунды там туда-сюда начинает это все хвастаться или там начинает там любое благое такое, великая степень, которую он достигает, вроде бы мало кто может достигнуть этих уровней, а потом уже человек начинает своим хвастовством, и у него сердце уже чернеет от этого. Самое опасное. Понятно, да? И аль-умур бимакасидиха, аль-умур бимакасидиха, нам надо делать сейчас примечание, иншаллах. Можно сделать как звездочки, наверное? Звездочки. Если намерение человека не отразится на его языке или в его действиях, то на него не возлагаются шариатские нормы. Шариатские нормы. Первый момент, то, что касается уже этого правила, аль-умур. Если намерение человека не отразится на его языке или его действиях, то на него не возлагаются шариатские нормы.
Понятно, нет? Если в душе человек развелся с женой, все, я с ней не могу жить, все, не буду, не хочу. Все, наверное, ну, все, там, типа ей развод, все. Да, достал уже все. И думает, но языком он не сказал. То никакой шариатской нормы или шариатской законодательства у него талака нет. И он говорит, наверное, я его убью. Поэтому разные мысли, которые его посещают, то пока, если он не скажет это языком или не сделает, слушай, у него хорошая машина, надо ночью украсть, или да, вон там ключи, надо этот. То есть у него очень много плохих мыслей, да, мыслей-то много есть, думает, но пока в его действиях это он не залез на его территорию, да, пока не украл ключи, не угнал машину, то одними мыслями, одними намерениями он не считается вором. И во всех законоположениях за его намерение человека что? Не судят. Хотя Аллах Субханаху ва Тааля не спаслал аят. «Ин тубду ма фи анфусикум ау тухфуху юхасибкум бихилля». В суре Бакара, чтобы вы раскрыли то, что в ваших душах своих намерениях, ин тубду ма фи анфусикум ау тухфуху, вот это сахабы испугались этого. Или бы вы скрыли в своих сердцах, то за это будет вам хисаб. Вам за это будет расчет. И тогда сахабы что? Разволновались. И Аллах Субхану Тааля изменил законоположение. Но это касается опять-таки внешних. А в судный день ты все равно Аллах Субхану Тааля за это. Тоже человек, который алим, или тоже человек, который... Аллах Субхану Тааля за что их наказывает? За их внешние дела? Внешние дела их сразу в рай. А Аллах Субхану Тааля хисаб делает какими делами? Внутренними намерениями. Поэтому этот аят нельзя. Некоторые говорят, Аллах аят отменил. Аллах Субхану Тааля этот аят не отменил. Аллах Субхану Тааля это оставляет на судный день. Но хисаб же у нас юхасиб, Аллах Субхану Тааля делает хисаб, где будет? И в этой жизни, и в судный день. То есть Аллах Субхану Тааля хисаб делает, и кому-то в этой жизни какое-то благое деяние даст, кому-то испытание даст, кому-то наказание даст. Да? И в этой жизни Аллах Субхану Тааля кого-то будет поправлять. И также в судный день Аллах Субхану Тааля будет решать. Но Аллах Субхану Тааля юхасибкум бихилля, Аллах Субхану Тааля делает хисаб по нашему внутреннему состоянию и также по нашему внешним проявлениям. Да, дел? И сахабы начали говорить, как же Аллах Субхану Тааля будет наказывать за то, что мы думаем. За это я буду разве грешник? Если у нас только какие мысли нас не посещают, вплоть до куфра, да, шайтан может говорить, а где Аллах? Там, а кто Аллах? Может, его нет? Что там? Вот. Разные мысли же могут посещать. Разве за это мы будем наказаны? И тогда Аллах Субхану Тааля не спаслал последний аят. «Ля юкаллифуллаху нафсан илля усаха». То есть Аллах Субхану Тааля на вас возлагает только то, что вы сможете понести. То, что не в ваших силах, разные какие-то мысли, или разные какие-то подозрения, или там вот то, что надо угнать в автомобиль, но ты испугался ради Аллаха и не сделал, то на этом у вас греха не будет. И таких случаев полно и в хадисах, да, который там хотел там зина сделать, но не сделал этого с двоюродной сестрой, например, да, это его как за благое деяние считается. То, что он умел остановить себя на грехе, когда она сказала, что ты не имеешь права распечатать печать, кроме как по праву, да, без никаха. И все, она говорит. Здесь Аллах Субхану Тааля не спаслал, ля юкаллифуллаху нафсан илля усаха. То, что Аллах Субхану Тааля только возлагает такую силу, которую вы можете понести.
И они потом сахабы что сказали? Раббана ля туахизна. О Аллах, не наказывай нас. То есть не порицай нас за то, что мы иннасина вахтатна. Если в чем-то мы забыли или в чем-то мы ошиблись. Да, авахтатна. И Аллах Субхану не возлагает нас на больше того, что мы можем понести. Маля такта наби. Вафана, вафилана, вахамна, мавляна, фансуна, аль-кумуль кафири. И да, абина расуль бимам зилейли раббал кулина мабилля малайку кто расулю. И калю раббана. И они сказали: Аллах, прости нас. Аллах, прости нас. Здесь понятие то, что поэтому если у человека было какое-то намерение совершить какой-то грех, или его душа нафс потянула на какой-то грех, но этот грех пока у него не появился в его деяниях, то есть его ноги не пошли, руки пока не сделали, пока язык не сказал, то есть внешнее проявление дела или этих действий, они не вышли наружу, то за это никакое ни шариатского наказания не будет. А саваб будет, нет? Если человек захотел сделать доброе дело, но не смог это сделать или не сделал, то саваб будет, нет? В этом отличие в шариате, да? Что отличие в исламе, то, что за благое намерение человек получает саваб, а за благое наоборот, за грешное намерение он грех не получает. В этом и особенно шариата. За благое намерение, ман хамма би хасана, кто захотел совершить какое-то благое дело, но не сделал, ну, по разным причинам, или возможности не было, или все-таки на потом отложил и забыл, да? Но из-за того, что он все-таки захотел, все-таки я помогу, например, кому-то, да? У него желание было. И потом вышел, то человека уже нет. Ну ладно, нет, так нет, все. Выйду, сейчас сделаю, например, да? Вот за его благое намерение он саваб получает 1 саваб. Если он сделает это, то тогда он получает уже сколько? 10 савабов. За намерение 1 саваб, а за то, что если он уже, то, что он вознамерился, то, что он захотел, сделает, то уже 10 савабов. Он, например, едет, сейчас приеду домой Коран почитаю. Ну и устал, и это лег спать. Все. Или забылся вообще то, что у него намерение было. Но за это намерение все равно у него аджр саваб, иншаллах, будет. Саваб получит. А если он придет и все-таки сделает, тогда уже 10 савабов получит. А если кто вознамерится сделать грешный поступок, ага, вот там зина сделаю, что-то намечается, все-таки потом не сделал. Если не сделал по забывчивости или как-то забыл, да, то все равно грех не записывается. Забыл или устал, уснул. Разные причины. Да? За это грех не записывается. Если он этот грех оставляет ради Аллаха, то есть у него все-таки иман проснулся, или в процессе у Аллаха все-таки грешный поступок, я этого не буду делать. Нет, все-таки это грязный поступок или грешный поступок, нет, я этого не буду делать. Он себя остановил, то за это что? Из-за его намерения он получит уже еще саваб. Как в хадисе того 3 человек, которые застряли где в пещере, на которых упал камень, да? Знаете, да? Что один же первый из них, который ждал всю ночь, пока родители проснутся, да, с молоком, принес им молоко, и ждал, говорит: Аллах, если это было моим благим действием, то открой, и камень чуть-чуть отодвинулся. То есть это засчитался за благое действие. Второй из них что? Хотел двоюродной сестрой, овладеть своей двоюродной сестрой, и когда уже, говорит, полностью я овладел уже, то есть уже прижал то, что она была нуждающейся, и он вынудил ее чуть ли на зина, она была уже ради своей нужды сделал зина, и она все-таки предупредила его, что эта печать только раскрывается по праву, и он в это время, то есть испугался Аллаха, в это время остановился, и что? Он получил аджр, в чем видим? Камень опять отодвинулся. То есть камень-то двигается, тот всю ночь
стоял родителям, да, а это все остановился на грехе и также камень отодвинулся. И третий человек, кто это был, который нанял работника, этот работник ему выполнил работу, но зарплату он не взял, он взял его зарплату, которую должен был отдать этому, взял, купил баранов стада. И когда через некоторое время уже он пришел за своей зарплатой, он ему говорит: забирай, все это твое. Как говорит, я же за столько не работал. Нет, говорит, я твои деньги, которые были положены тебе, я размножил твое богатство, то есть это стадо. И все это, хотя он мог сказать: пару баранов возьми, остальное мое. Да? Нет, это, говорит, все твое. То есть он от себя уже. И тоже камень полностью открылся, и они вышли. То есть эти три деяния были, два из них понятно, что это было почитание родителей, то, что он полностью расплатился и еще отдал все это имущество, понятно. А то, что человек в свое время очнулся и остановился от греха, это тоже является благим поступком. Равнозначно там. Да. Поэтому остановиться от греха можно чисто спонтанно, или то, что он устал и не смог, просто вырубился, да? А другой сам ради Аллаха.